Для того, чтобы вставать в хорошем настроении по утрам, нужно в первую очередь высыпаться, во вторую очередь менять регулярно звук будильника, потому что звук будильника, если вы хотя бы несколько раз просыпались в хуевом настроении под этот звук, он становится якорем, он становится триггером. То есть, когда вы слышите этот звук будильника, под который вы несколько раз вставали в очень хуевом состоянии, у вас автоматически включается это хуевое состояние. Для того, чтобы в него не входить, всего лишь стоит поменять звук будильника.